Здравствуйте. Приобрел телефон Xiaomi Redmi Note 3 Pro. Вот такой телефон в вашем магазине. То есть вот есть знаки. Но столкнулся с проблемой, что в телефоне есть вот такой косячок. То есть он брякает вот здесь вот в этом месте, вот здесь вот в этом месте. Вот такие бряки. Если его потрясти, то есть он прям брякает. То есть вот. Что-то внутри телефона брякает. То есть я бью не сильно жестко, но даже от таких вот как бы небольших вот что-то внутри побрякивает. То есть вот хочется разобраться, в чем дело. Спасибо.